Всем привет! В этом видео я покажу, как можно настроить бридж для Ubuntu. Один из примеров, когда нужно его настраивать, это когда вы ставите систему виртуализации на ваш компьютер, например, КВМ. Но чтобы гостевые машины работали нормально с сетью, нужно настроить на хосте бридж. Процесс по его настройке очень похож с процессом настройки сети в принципе в Ubuntu. Единственное, что нужно удостовериться, что установлен Bridge Utils, утилиты. Давайте посмотрим. Пока поставлю на паузу. Нет, не буду. Вот он быстро установился. Все, после того, как Bridge Utils установлен, нужно поправить наш конфиг, который находится etc Network Interfaces. Здесь нам нужно убрать добро, касающееся настройки нашего нынешнего интерфейса, сделать init manual и добавить новый интерфейс auto br0 interface br0 init. Давайте также пропишем статик, то есть что и было. И после настроек нужно добавить вот эти вот строчки. То есть какие порты объединяем и, в общем-то, настройки, собственно говоря, бриджа. Сохраняем, закрываем. И перезапускаем нетворкинг. Посмотрим. Вот, у нас появился интерфейс. Новый интерфейс. BR0. Этот интерфейс Bridge. Обнаружил я у себя небольшую опечатку в конфиге, которую я вам показывал. Во-первых, настройки адреса, маски, шлюза и DNS должны идти после вот этих строчек, касающихся конфига бриджа. И во-вторых, увидел у себя опечатку в объединении портов. То есть у меня было ENO 1 должен быть S0, то есть так же, как у вас называется интерфейс, в который воткнут провод. Если видео оказалось вам полезным, ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал, заходите на мой сайт. Всего доброго, удачи!